В Нью-Йорке установили главную рождественскую ель города. Ее высота достигает 23 метров, вес около 13 тонн, возраст примерно 80 лет. Хвойное дерево привезли из штата Пенсильвания. Главный символ Рождества по традиции разместили на площади Рокфеллер Плаза в центре Манхэттена. Теперь в течение нескольких дней рабочие будут украшать дерево гирляндами, состоящими из 50 тысяч разноцветных лампочек. Увенчает ель звезда диаметром почти 3 метра из кристаллов Сваровски. Гирлянды на елке зажгут 29 ноября, а простоит она в полном убранстве до 7 января.